Hallo zusammen, всем привет! Рада вас сегодня всех приветствовать. А за Шмалигом находится сначала поле, а потом спортивный клуб этого небольшого населенного пункта. Вот здесь спортивная площадка. Часто команды играют в футбол. Сзади есть теннис и все остальное. А за этой площадкой находится лес, в который мы сейчас идем. В лесу особенно нечего показывать, но есть такие интересные уголки. Эти вот деревья попадали, например, после бури. Место по защите природы называется Ренкенбурга-Тобель. Вот здесь описывается семья, которая принадлежала этой территории, и водопад, который мы сейчас увидим. Такая вот интересная местность у нас, очень много песка. Речка пополняется из разных источников. С гор стекает вода. Я не знаю, я считаю, что это красиво здесь. В этом лесу тоже попытки сделать из некогда ухоженного леса дикую природу. Все деревья лежат так, как попадали. И никто их не собирается убирать. Вот здесь еще таблички про то, какие птицы здесь водятся. И как выглядит природа. Мы здесь постепенно вышли к так называемой Бутенмюлле. Миша пошел вперед. А я вот пытаюсь снять вам всю атмосферу. В моем понимании это райские уголки земли, когда можно вот так вот в более-менее цивилизованной стране жить в лесу и жить натуральным хозяйством. Покажу сейчас коров поближе. Коровы самые-самые, в моем понимании, высоко поставленные животные. Они выкормили человечество. А здесь вот, наверное, несколько пород, да? Черный бык одной породы, корова другой породы, а бычок вообще какой-то интересный. Бута, мюле, это значит, здесь была мельница. Мюле — это мельница. Там написано бешеная собака. Что-то я не вижу никаких бешеных собак. Топят, наверное, дровами. Такая интересная дровница. А мы пойдем по туристическому пути. Мы хотим вот по этой лесенке
подняться туда наверх. Или мы поменяем направление и пойдем направо. Но все равно надо подняться вверх. Вот я решила еще раз снять, куда мы собираемся. Вот туда наверх. Окей, verstanden. Там бабушка сидит и читает газету. Вот чуток поднялись. Очень жарко. Как бы приставить микрофон, чтобы все послушали, как сердце бьется. Вон она внизу, это Бутенмюhle. Мы уже поднялись наверх. Пот в 3 ручья, потому что жарко. Но это всегда полезно. Вот так она выглядит сверху. А сверху нас ожидал вот такой Hochsitz, где сидят охотники или любители природы. Иногда орнитологи наблюдают за птицами. И такая вот равнинная местность сверху. Какая-то ферма, пастбище. Здесь вот скатилась земля. Мише обязательно надо было поставить на краю, раздражать меня. Встречаются и вот такие вот лесные первоцветы. Вот эту ферму я снимала с той стороны. Смотрите, какой огромный дом у них. Это, наверное, 2-3 семьи вместе, родственники. Здесь такое огромное воздушное пространство. Хутора, поля. Много свежего воздуха. Летом здесь не посидеть, как на сковородке. А сейчас очень-очень приятно. Ветерок такой. Здорово. Свежий воздух. По-настоящему свежий воздух. Мы решили пройтись по кругу. И вышли к первому хутору. Посмотрим, что здесь интересного. Может быть, люди украсили жилище на Пасху. Следуем далее. Такие вот подворья. Вот этот дом продается. Там внизу стоит табличка. Особых декораций нет. То, что обычно. Деревянные аисты. Вот там через дорогу всегда есть. В каждой деревне, в каждом хуторе есть вот такой хрест. Как же показать против солнца. Sei gegrüßt, du Gnadenquelle und versehrte Gottesbraut, hilf dem jeden an dieser Stelle, sein Herzensleid dir einvertraut. Вот здесь люди сделали простую декорацию на подоконниках при входе в дом. Миша говорит, корова. Я никогда не видела столько лошадей, как в этом году. Никогда не ожидала, что столько людей держит лошадей. Такая замечательная лошадь. Дошли до следующего двора. Здесь ветрено. Смотрите, сколько теплиц. А здесь вот двор с парашками. Они еще не подстрижены. Такие себе веселенькие животные. И маленькие малыши у них есть.
корни под ногами. Самые разные цветочки попадаются на пути. Вот мы опять вышли из леса к деревне Шмалик. Где-то там слева 300-400 метров припаркована наша машина. Круг замкнут. Спасибо, что были со мной. Ваша Наташа.